У меня пришел довоз подарков от Светланы. Если кто помнит, Светлана подарила мне картину по номерам и пшикалку, масло пшикать. И у меня в виш-листе было яичко Kinder Joy на Гарри Поттер. И оно оказалось, я понатыкала там, оказывается, оно и шло из Китая. Шло оно долго, а звон это, конечно, целый месяц. Вот оно сейчас пришло. Я вчера сходила, забрала. И мне почему-то дали большую коробочку. Я думаю, ну нифига себе, как хорошо упаковали. Потом я как открыла и офигела. Там было 5 яичек. А знаете, почему сейчас здесь 4? Потому что я вчера не удержалась и открыла одно. Это Рон. Представляете, Рон? Он такой красивый. Я в шоке. Так, сейчас будем открывать все. Светлана, спасибо огромное. Я в таком шоке была. Я на них смотрела, я не знаю. Я в шоке, короче. Полнейшим была. Если я про эти игрушки узнала, когда вот везде началось то, что... А я не знаю, что это. Угу. Это вот такая вот штука. Это вот сюда наклеивается. Я не уверена, что это. Вот, может, кто знает. Ой, эта штука какая-то. Спасибо. Так, это яичко. Сейчас дальше посмотрим. Так, это кто-то. Это Гермиона. Блин. Офигеть. Смотрите. Какая она, да? Вот. Все это началось с того взрыва по очень странным делам, которые сейчас яйца ходят. Но я хотела его тоже вишли. Я хотела с самого начала вишли сделать яичко, но там оно такое дорогое было, думаю, нет. А потом набрала Kinder Joy, там был Гарри Поттер, думаю, ну это же Гарри Поттер. Конечно, Гарри Поттер. У меня еще одна Гермиона. И вот. Класс. Так. И последний. Ой-ой-ой. Блин, я не знаю, что это. Что это? Вот такая штука. Вот это наклеивается. Только что это? Это типа брелок. Да? Это типа брелок. Это все надо обклеить. А это типа антистресс. Ну, штучка-то так делать. В общем, Светлана, спасибо огромное. Целых 5 штук. 5 штук. Я была в таком шоке. Вообще, это что-то на волшебно.
Ну, самое главное, вот самая главная парочка. Ну, кто знает Гарри Поттера, да? Именно они и попали. И красота же невыносимая. Спасибо огромное. Счастья нет предела. Вообще. Просто. Спасибо.